Маш Долготша. Здравствуйте, мои дорогие друзья. Как видите, у нас сегодня распаковка любимого Василька. Заказывала от любимого Василька. Я просто сразу же все достала, чтобы немного шуршать. И хочу вам показать, что же мы заказали. Посылку мы ждали. Она пришла довольно-таки быстро, приходит посылка, но мы ждали из-за того, что ждала не столько я, сколько Танзила. Я покупала ей когда-то толстовку. Она была в таком голубом цвете. Она ее практически в прошлом году весну все в ней ходила. И сейчас вы знаете, что она у нас немножко стала торговать, как бы, да, ну, торговым работникам, да, торгует овощами пока, а уже осень, холодно, и ей нужна сменная толстовка. Она ее заказала, и уже, по-моему, 2 раза за это время, хотя уже только неделю, как мы заказали. Мама говорит, пришла моя посылка? Мама, пришла моя посылка? Ну, пришла ли моя толстовка? Поэтому я уже вот быстро сегодня распакую. Вчера только ее взяли и отправлю Танзиле эту толстовку. Она ей очень нравится. Даже сейчас она такая оверсайз. Я ее уже распечатала, посмотрела сегодня. Даже сама себе одела ее, друзья. Действительно, хочу даже и себе ее такую купить, чтобы вот по двору, осень, такая погода. Очень, очень такая теплая, хорошая штука. Она, говорит, даже вот немножечко моросня, которая не пропускает она почему-то, сама удивляется. Мама говорит, она не пропускает, она не намокает. Вот такая хорошая толстовка. Купила ей в бордовом цвете, та у нее была такая нежно-голубая. Она говорит, на поле у меня она торгует по дороге, стоит. Пачкается сильно. Чуть-чуть потемнее мне закажешь. Вот, будет очень довольна ею. Теплая, очень-очень теплая. Видите, какая теплая. Качество хорошее. Стирала она ее, ту голубую, сколько раз. Она у нее ни в цвете не потеряла, ни в размере, ни в чем. Очень удобная. С капюшоном, вот как раз осень. Вот такая вот толстовочка. Так что, друзья, если кому нужно, именно в такую погоду, заказывайте вот такую толстую вещь. Она просто необходима. Так, и стоит она 1502 рубля. И я бы не сказала, что это дорого. Вот такая вот толстовка. Просто вот хорошая штука такая. Потом, то же самое, я уже заказываю 3-ю пижаму для женщин. Теперь уже еще если в себе тоже захотела, потому что она очень понравилась всем. Те 2 я заказывала своим 2 дочкам. А эту захотела моя сноха. Вот. Вернее, я тот раз, по-моему, говорила снохе, но девочки забрали, мама говорит, ты же заказала, а Хавы еще не было у тебя, так что эту отдашь ей. Вот так вот. 3-я пижама вот такая вот. Нам она очень понравилась. Удобная, практичная такая. И что-то мне тоже захотелось. Себе тоже закажу в следующий раз. Обязательно такую пижамку. Вот. Качество на ткани очень хорошее. При стирке ничего с ней не случается. И, как всегда, все швы, все обработано хорошо. Нам нравится. Вот трикотаж, качество трикотажа очень хороший. Не растягивается после стирки, не садится после стирки. Поэтому тоже рекомендую брать такую пижаму. Тоже стоит не очень дорого. 658 рублей. Так, теперь. В тот раз я заказывала пижаму. Я когда, помните, еще у меня внучка моя Аишка, я думала, что ей ничего не заказано, а ей действительно ничего не было тогда заказано. Я тогда заказывала пижаму для своей дочки-племянницы. Но так как в размере я тогда ошиблась, я сказала, что это Аишкина, и оставила Аишки. Вот теперь перезаказала именно для моей племяшки. Вот. Вот такая вот пижама. Тоже тепленькая. Футер. Для Камилы маленькой. Так. Куда я ее делала? Друзья, я ошиблась. Вот что значит ошибиться. Пижама стоит для взрослых, вот эта вот пижама в сиреневом цвете стоит 882 рубля. Простите меня, пожалуйста, за ошибку.
А 658 стоит вот эта вот пижама пончики футер начес. Вот такая вот она с начесом. Вот, тепленькая очень, то же самое. Мы же тут раз Аишки покупали. Аишка прекрасно ее носит уже. И Мадина всегда, я вам всегда говорю, что детские вещи у Василька, моя дочка всегда довольна, потому что мы часто заказываем для детей. Вот эта пижама для Камилы, девочки 5 лет. Вот такая вот. А та оказалась ей маловато, поэтому я сразу же перестраховалась и сказала, что это Аишкина. Вот с такими вот пончиками красивыми, в красивом цвете. Вот такая вот пижама. Еще раз скажу, что она стоит 658 рублей. Так. Дальше. Дальше. Идут у меня леггинсы. Женские вискозы. Я тоже их, друзья, распаковала перед тем, как это одела даже. Я их заказала для себя. И вы знаете, ну, конечно, это просто черные леггинсы. Они такие вот прям приятные на теле. Я их одела. К сожалению, одеть и продемонстрировать для вас не могу. Но скажу честно, они как раз на осень. Мне постоянно нужно быть в огороде, мне нужно постоянно за скотом смотреть, корову доить. И в такую погоду обязательно нужны вот такие вот леггинсы. И я их купила, и мне они очень понравились. И тоже хочу еще заказать. Следующий заказ у меня будут такие же леггинсы, потому что они мне очень понравились. Такие приятные на теле, удобные. Так что, может, вам тоже понравится. Стоят они всего 484 рубля. Так, теперь у меня еще есть леггинсы. Я их тоже заказала просто, чтобы посмотреть, какие они. В принципе, они мне тоже понравились. Вот такие вот леггинсы. Тоже заказала их для себя. Сначала мне показалось, что они маленькие, а дело они как раз мне в пору, друзья. Удобные. Такое, вы знаете, это вот вискоза, а это чисто ХБ. И тоже на теле как-то очень приятно. Под моим платьем все равно не видно, какие они. Вот. То же самое купила себе на осень. Тоже довольна своей покупкой. Они стоят всего 428 рублей. Вот леггинсы с лампасами. Вот. А кому кто одевает, можно и без платья же. Кто-то носит просто леггинсы с этими, с футболкой, с туникой. Так что вот так вот. Как раз у меня сейчас скоро, я никак не дойду до ремонтов на кухне. Они нужны. Так, дальше у меня идут футболки, которые заказал себе Ибрагим. И я еще одну заказала. Так, 48 размера. Вот это уже Ибрагим футболки. Это уже футболки под что-то он себе заказал. Под футболки, под толстовки. Это оверсайз футболки. А ты что, опять оверсайз заказал? Да. Он просто подсел на эти оверсайзы. Это под рубашку, что ли, так? Не обязательно. Вот, смотрите, какую футболку. Сам худющий, а заказывает такие большие футболки. Но они ему нравятся. Он и сейчас сидит на этой, на нем футболку оверсайз. Давай хотя бы одну ты покажешь, оденешь. Ты мне в этот раз обещал. Я не обижала ничего. Обещал. Нет. Короче, друзья, футболка то же самое. Очень хорошего качества. Прошита, прострочена, оверлок прекрасный. Все хорошо. И тоже не меняют после стирки, не меняют своего размера. Все прекрасно. Так, вот такая вот футболка стоит 380 рублей. Они обе такие одинаковые, просто цвет разный. Обе стоят по 380 рублей. Я думала, ты под что-то купил такую, ну, не оверсайз. Он сам себе заказывает, берет. Видите, вот это, ему очень нравится этот цвет. Тоже тут небольшая такая надпись. Главное, страх перед Богом там написано. Да, перевод? Да. А ну-ка, прекрасная надпись. Как? Главное, страх перед Богом. Насколько правильное это самое изречение. Вот мягко, очень мне нравится трикотаж. То же самое, качество хорошее. Тоже, я как сказала, 380 рублей. Так, есть у меня еще одна футболка. Ее я заказала для своего дилера. Она стоит 434 рубля. Вот такие футболки мы заказывали еще в прошлом году. У меня у всех моих мальчиков они тоже прекрасно себя зарекомендовали.
Это уже 50 размера, хотя она кажется намного меньше, чем это, но она не оверсайз. Не линяют, не теряют в качестве, прекрасно себя зарекомендовали, поэтому я смело их покупаю. То же самое, и прошито хорошо, и трикотаж хороший. Так что вот так вот. Она стоит у нас, как я сказала, 434 рубля. Футболка мужская, лев черника называется. Ну а дальше идут полотенца, как всегда. Они у меня почему-то, я их покупаю, они у меня не залеживаются. Как только кто-то придет, я дарю полотенце, и их приходится покупать каждый раз. Качество полотенец мне тоже нравится очень. У меня уже все полотенца мои я поменяла. Только от Василька. Прекрасно себя тоже зарекомендовали. Хорошо впитывают воду. Они мягкие. Не линяют, то же самое. Так что смело можете заказывать. Так. Полотенце махровое София Орион фиолетовый. 582 рубля. Они стоят 70 на 130. Вот такое вот банное полотенце. Вот. Банное полотенце в сиреневом цвете. Вот такой небольшое оформление на полотенчике в виде ленточек. Очень красивое, как я сказала, стоит 582 рубля. Теперь дальше полотенца у нас идут бежевые. Махровая Глория. Так, их у меня два. Значит, вот такое идет 50 на 80, 50 на 85 сантиметров. Видите, вот такое для лица лицевое. Оно стоит 316 рублей. Тоже вот такой вот рисуночек тут. Красиво. С обоих сторон красиво сделан. Точно так же оно ХБ, хорошо впитывает. Это полотенце стоит, как я сказала уже или не сказала, точно не знаю, 316 рублей. И то же самое я взяла, чтобы это был комплект, 70 на 130. Оно стоит 650-80 рублей. То же самое, вот такое вот хорошее полотенце, большое, банное. Это как-то как бы в наборе. Бежевое, красивое полотенце и красивый рисунок такой, орнамент. Я даже не знаю, как это называется, к сожалению. Но очень качественные полотенца. Вот полотенце, в принципе, я рекомендую все, но вот полотенце я очень-очень даже рекомендую. Так, и то же самое полотенце, такого же размера, но это уже чуть-чуть другие. Они чуть-чуть дороже. Значит, 70 на 135 стоит 952 рубля. Но оно такое более вот подарочное, такое, как бы, да, вот смотрите, какое оно. Сразу чувствуется, что оно качественно, хотя качество тут тоже хорошее, но вот прекрасное полотенце, особенно, как я сказала, на подарок. Вот это вот мне нравится. Вот это я отложу специально, чтобы кому-нибудь подарить. Вот, тоже чувствуется, что будет не это самое, ну, не вискозное, я хотела сказать, что будет хорошо забирать воду. И вот такое вот красивое оно. Теперь то же самое, но поменьше. Оно стоит 402 рубля, 50 на 85. Вот такое полотенчик. Запаковать в подарочный пакет. И я просто, почему подарочный, наши поймут, потому что мы всегда, кто-то что-то пришел, кому-то дарим обязательно полотенчика, кухонное полотенчика, может быть, даже постельные комплекты. Никого никогда, вот пришел в гости человек, не отпускаем без чего-то. Поэтому наши поймут, что полотенец у нас никогда не бывает много. Ну, таких мелких вещей. Носочки, полотенца, колготки. Все мы всегда имеем в запасе. Поэтому, друзья, то, что я купила, мне очень нравится. Но как всегда я говорю, у любимого Василька огромный выбор, большой выбор вещей, которых и вещей, и одежды, и для дома, и детские вещи, мужские вещи, все-все-все. Все, что душа пожелает, есть в магазине, интернет-магазине любимого Василька, поэтому я заказываю то, что мне нравится, то, что мне подходит по моему менталитету, может быть, а вы заказываете, что хотите вы. Качество очень хорошее, быстро все доходит. Поэтому ссылку на любимый Василек я оставлю в описании, закреплю в комментариях. Заходите,
Выбирайте, покупайте и носите на здоровье, пользуйтесь на здоровье. Ну вот как-то так. Аиша, привет! Привет, привет! Аишка немножко огорчена, ее тетя ушла на работу. У нас в гостях со вчерашнего дня Аиша, Мухаммед и Мадина. Даже с позавчерашнего дня они приезжали помогать мне делать свадебный заказ. Мадина приезжала. А вчера приехала Танзила, играла со своей племянницей. Они прям обожают друг друга. Да, Аиша? А сейчас тетя ушла на работу, и она огорчилась. И, друзья, извините меня, пожалуйста, конечно. Маш Долшис, Хамсар Нокости, добрый день, мои дорогие друзья. Вы на канале «Как-то так у Лейлы». Да, Ишка? Да. Это кто тебе купил? Кто тебе посуду купил? Абахо Багарпельки. А ну и це. Тетя? А? Ну, а почему ты не говоришь тогда? Убери ручку изо рта. Говори, давай, рассказывай. Кто тебе? Что тебе? А? Тетя. Тетя Танзила тебе купила? Ты ее любишь? Ал? Я ее люблю, Ал. Я люблю. Ты ее любишь. А что тебе еще тетя купила? Еще и сладости купила, да? Да. А что тебе утром бабушка приготовила? Это что? Оладушки тетя, ой, бабушка ей приготовила. Ты уже поела оладушки? Да. А Мухаммед свою соску оставил, ушел. Да? А это Мишка в чем был? Мишку тебе тоже тетя купила? Да. А это что у тебя там вот это зеленое на ручках? Что это? Это специально делается, да? Ой. А, это, наверное, этой Мишкой делается, да? Да. А ну покажи, как это делается. А, вот как. А я и не знала. Печати делаются, да? Красиво. Ой, как хорошо. Так вот мы сегодня с Аишкой будем ждать маму, да? А потом поедем в развлекательный центр. Мы вчера так и не добрались до него. Хотели в воскресенье, но из-за Танзилы у нас не получилось вчера поехать. Значит, поедем сегодня. Да, Ишка? Ишка, ты мне не дала себя причесать. Теперь люди скажут, какая девочка неаккуратная. Пойдем расчешемся? Причешемся? Нет? Ты не любишь, да? Давай. Приехали мы все-таки в этот развлекательный центр для детей. Обещанное надо выполнить. Привезла малышей. Вон, Аишка. А вот и ты, привет! А Мухаммед вон. Мухаммед. Ва, Мухаммед. Мухаммедушка, очкоя машить, очка мама спахтуку. Мухаммед. Хач, аш мش خوير. Мухаммед, أيوة قال يز ماشي. تبي تزرع. Аишка. Ух ты! Ух ты! Мухаммед. Ничего, мама, Мухаммед, ничего.
Кукушка! Привет! أدخل أما فان محمد أدخل سيقلق أدخل Мама, можно мне туда хочу? Я хочу танцевать. Ты хочешь танцевать? Мухаммад, привет! Кукук! Кикук! أي شرق محمد بو كوشلي حاج كوشلي ой так الله فكر حزم ужина вахи. Какой обед? 150 человек одел, но эти маленькие. А? Ой? Ой, авария жми. Ну, hazbotif. Шипейден да, смаченха. Мча, Мухаммед, мча. Мухаммед, мча. Ой. Кикук. Мухаммеда, кукук. Кикук. Давай, давай.
يا رجال تيون يا خشش. محمد محمد هبلي ماما يشطخ طيب تاني سوا جا أول بيعمل أخص فيها بي متغورة على سكينك على ساعة بيجري شعاع زقر هدي روحه حوغت فيتسك حبلي كل جميلك حبلي حبا حبلي مخامد